Как у нас появился вполне официальный праздник влюбленных, к многочисленным мужским заботам прибавилась еще одна ⁇ Что дарить? ⁇ О своих романтических пристрастиях и перспективах в любовных взаимоотношениях вы можете узнать из подаренного вам букета. Женщине, мало просто знаков внимания, считают в студии флористики жардин. Любимой обязательно нужно, чтобы подарок в виде композиции был со скрытым смыслом. Чтобы признаться в любви своей девушке в День Святого Валентина, какой букет парень должен у вас заказать? Из каких цветов он должен состоять? Ну, конечно, я бы посоветовала что-то красное. Цвет марсала до сих пор популярен. Какие-нибудь пиановидные розы или розы Давида Остина. Не обязательно большой букет. Это может быть что-то маленькое, но очень интересное. Букет, который можно долго рассматривать и удивляться каждому цветочку. Вот сегодня ты для нас создала такой красивый небольшой букетик, очень романтичный. Это пиановидная роза, цвета марсалов, бруния, вероника, лейкодендрон и просто гвоздика. Я думаю, что такой букет потом можно засушить, поставить у себя в спальне. Будет ли стоять такой букет в виде сухоцветов? Да, конечно. Здесь такие цветы, которые, когда засохнут, не рассыпятся. Они даже не будут вять, они просто засохнут. И очень чудесно, что этот день Святого Валентина ты можешь вспоминать весь год до следующего праздника. Но это совсем не значит, что мужчины должны дарить такие букеты только в честь этого праздника. Роза, безусловно, королева цветов по красоте и аромату. Ни одно растение с ней не сравнится. С некоторых пор именно этот цветок стали относить к афродизиакам. Для справки, афродизиаки ⁇ вещества, способные увеличить любовную энергию. Роза должна быть обязательно красной в День святого Валентина, потому что именно красный цвет ⁇ это цвет этого праздника. В принципе, цвет розы может быть любого цвета, но если вы хотите скажем, признаться в любви, то я все-таки думаю, что красный цвет – это самый подходящий цвет в такой день. День влюбленных – это самый идеальный повод подарить такие эмоции, передать их с помощью букета. Сказать, что есть конкретные цветы, которые можно подарить в этот день – нет, в принципе, это ваше пожелание. Конечно же, большинство мужчин дает предпочтение розе, но на самом деле на сегодняшний день салон «Жардин» может вас удивить огромным выбором цветов. Ты для нас сделала три очень красивых композиции И, конечно же, самое мое любимое, самое красивое Это вот это сочетание красного, оранжевого и зеленого В данной композиции используется роза Конечно же, четыре сорта розы Также здесь используется ранункулюс Различная зелень, пустовая роза ну, Действительно, композиция получилась очень насыщенная, богатая, красивая Англичане говорят, если кошку не гладить, у нее высыхает хребет. Это кошка, а что говорить о женщине, если ее долго не обнимают, не дарят цветов. Оксана, студия флористики Жардин поздравляет вас с наступающим праздником. Мы желаем, чтобы в вашей жизни всегда была любовь. Спасибо. Я хочу сказать, что это самый мой любимый букет. Он мне так понравился сегодня. Спасибо большое. С любовью для вас. Спасибо. У нас также можно заказать оформление различных торжеств, это свадьбы могут быть, это дни рождения, ну все праздники вы можете обращаться к нам, мы с удовольствием оформим различные композиции на стол, лестницы, оформление каминов, автомобили, различные бутоньерки. В студии флористики «Жардин» вас порадуют не только красивые композиции в стильных коробках, но и сопутствующие подарки, свечи, мягкие игрушки и даже md клатч совет от студии флористики Жардин. Мужчины, помните, день Святого Валентина всего лишь раз в году, но признаваться в любви своей женщине можно и чаще. Благодарим за помощь в создании этого сюжета в студии флористики Жардин и поздравляем с открытием новой роскошной студии на улице Шевченко рядом с Каскад Плазой.